Добрый вечер, друзья, с вами юрист Валерий Табаков. Сегодня 16 декабря 2025 года, и, как вы знаете, состоялось очередное судебное заседание по делу об убийстве Ирины Фарион, в котором обвиняется Вячеслав Зинченко. Я внимательно слежу за этим процессом и хочу разобрать для вас сегодняшнее заседание, насколько это возможно, подробно, так, чтобы говорить ясно, понятно, с паузами, с акцентами, чтобы можно было все осмыслить. Если получу полное видео, то тогда еще раз это сделаю. Давайте по порядку. Разбираем, что происходило в зале Шевченковского районного суда города Львова и почему у меня, как у юриста, возникают серьезные вопросы к доказательной базе обвинения. Итак, первое и, пожалуй, самое громкое на сегодняшнем заседании – это допрос эксперта по одерологической экспертизе, то есть экспертизе запаха. Эксперт Виталий Мандрик подключился по видеосвязи и заявил, что 3 специально обученные собаки-детекторы на 99,99996% подтвердили совпадение запаха Зинченко, взятым с места преступления, с запахом Зинченко, который дала его кровь. Звучит впечатляюще, но давайте разбираться, что же такое эта одерология на самом деле. Это метод, при котором собак заставляют нюхать консервированные запахи и определять, совпадают ли они. В Украине этот метод официально разрешен, но с научной точки зрения это крайне ненадежный метод. Международные исследования показывают, что уровень ошибок может превышать 20%, а в некоторых условиях и больше. Почему? Собаки могут уставать, на них может влиять сам кинолог, это так называемый эффект клевер, когда животное бессознательно реагирует на подсказки проводника. Кроме того, запахи могут загрязняться, условия хранения могут нарушаться. И важный момент. Ранее адвокат Юрий Немировский, который некоторое время защищал Зинченко, прямо указывал суду на то, что полной видеофиксации работы собак нет. А без видео мы не можем проверить, были ли соблюдены все процедуры, не было ли подсказок, правильно ли консервировали запахи. Без этого такая экспертиза превращается в верю, не верю. И сегодняшние защитники Игорь Сулейма и Владимир Вороняк не акцентировали на этом внимание суда. Этот аргумент остается в деле и может быть использован дальше. Кроме того, как вы знаете, там был еще такой момент, что видеофиксация осмотра места происшествия делилась на 2 части. То есть одна часть была снята 19 числа, а вторая часть по утверждению защиты 20 числа. Вот этот разрыв, он тоже мог повлиять на то, что мы имеем в результате одерологической экспертизы, то есть фальсификацию. Второе, что было на сегодняшнем судебном заседании, это допрос понятой, которая присутствовала при осмотре места происшествия в день убийства 19 июля 2024 года. Женщина рассказала, как полицейские нумеровали находки, укладывали их в пакеты, как нашли гильзу возле колеса припаркованной машины, заколку, волосы рядом с кровью, как осматривали стулья, арку, мусорники. И здесь возникает один серьезный вопрос. В протоколе осмотра места происшествия, который эта же понятая подписывала, указано, что гильзу нашли возле 5-го подъезда. А сегодня в суде она говорит, что гильза была найдена возле 6-го подъезда.
Как такое возможно? Это, друзья, не мелкая деталь, это ключевое место обнаружения вещественного доказательства. Разница в один подъезд – это уже другое расположение относительно тела потерпевшей, другая траектория возможного выстрела. Почему возникла такая нестыковка? Почему понятая не объяснила это в суде? Такие расхождения между протоколом и устными показаниями – это классический сигнал о возможных проблемах на стадии фиксации доказательств. И защита, я считаю, обязательно должна это использовать. И третье. Осмотр самой гильзы прямо в зале суда. Наконец-то. Прокурор Дмитрий Петлеванный показал ее в сейф-пакете и подтвердил, что это та самая гильза с места происшествия, которая проходила баллистическую экспертизу. Адвокат Игорь Сулейма сразу обратил внимание суда на то, что гильза явно деформирована, на ней вмятина. И вот что странно, в заключении баллистической экспертизы эта деформация вообще не исследована и не объяснена. Вот эта экспертиза. От чего возникла такая вмятина? От удара о твердую поверхность при выбросе, от особенностей оружия, или, может быть, это вообще не та гильза, которая была найдена сразу после выстрела. Без ответа на этот вопрос вес этого вещественного доказательства сильно снижается. Кстати, адвокат также напомнил про пистолет Зараки, о котором ранее говорили свидетели, что Зинченко якобы пытался его переделать. Сулейма отметил, что у Зараки вообще нет окна для выброса гильзы. Прокурор Петлеванный ответил, что обвинение не утверждает, будто бы выстрел был именно из Зараки. Мол, свидетели говорили только о попытках переделки, но не о том, что это было оружие преступления. И если следовать логике прокурора дословно, он фактически уходит от четкого утверждения, что выстрел в голову Ирины Фарион был произведен именно из пистолета. Звучит странно, потому что все обвинение построено на том, что это было огнестрельное убийство. Оружие до сих пор не найдено. Нет оружия, нет полной цепочки. И, наконец, самое странное, курьезное и даже шокирующее заявление, прямо хоррор, после заседания сделала дочь погибшей София Особа. Она сказала журналистам, цитирую по репортажам: «Вы видели гильзу, которая была в голове Ирины Фарион». Друзья, гильза в голове, физически, нет, может быть и возможно, но это парадокс. При выстреле из огнестрельного оружия гильза выбрасывается из патронника наружу на землю, а в тело входит пуля, как обычно это бывает, или ее осколки, а гильза – это металлическая оболочка, которая остается после выстрела. Она обычным способом не может оказаться внутри черепа, это элементарная баллистика, но София Особа четко утверждает: гильза была в голове Фарион. Фух, вот это хоррор. Очевидно, София имела в виду пулю, или она просто путает гильзу и пулю, оговорилась на эмоциях, но такое заявление от представителя стороны потерпевшей вызывает серьезнейшие вопросы. Это либо глубокое непонимание технических деталей дела, либо чрезмерная эмоциональность, которая мешает объективности. В любом случае, когда человек, близкий к делу, делает такие громкие заявления, это играет не в пользу доверия к позиции обвинения. Подводя итог, скажем, сегодня мы увидели несколько ключевых моментов, которые только
усиливают сомнения в доказательной базе. Адорология – спорный метод без полной видеофиксации, несоответствие в показаниях понятой по месту находки гильзы, необъясненная деформация на гильзе, уклончивая позиция прокурора по оружию и странное заявление Софии Особы. Это уже 36-е судебное заседание. Процесс тянется больше года, а многие ключевые вопросы остаются без четких ответов. Я не беру на себя роль суда и не говорю, виновен Зинченко или нет. Это должен установить суд на основе неоспоримых доказательств. Но то, что мы видим сейчас, это множество пробелов и противоречий. Я продолжу следить за делом и буду рассказывать вам обо всех важных событиях. Следующее заседание назначено на 8 января. Там будут решать вопрос о продлении меры пресечения. Если вам интересен разбор громких уголовных дел, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пишите в комментариях свое мнение. Может, вы заметили что-то важное? Сообщите. Давайте вместе требовать прозрачного и справедливого правосудия. Спасибо, что были со мной. Я юрист Валерий Табаков. До новых встреч.